В 2016, когда фактически тоже эффективная ставка является 3% годовых. Всего за последние три года более 6 тысяч украинских семей при поддержке государства смогли реализовать свою мечту, жить в своей квартире. В этом году уже больше 1200 семей получили квартиры при поддержке государства. У нас большие планы на этот год. Мы планируем, что до конца года это только за один год будет более 6 тысяч. Я вас поздравляю с новосельем на микрорайоне Академический. Я знаю, что это микрорайон очень с хорошим качеством и недаром из 125 квартир, которые приобретены в Венеции при поддержке государства, 91 квартира именно на этом жилмассиве. Тут большое спасибо, большое спасибо строителям за их работу, за то, что они строят дома качественно, участвуют в государственных программах и реализуют по приемлемым ценам. Я благодарю региональную власть, местную.